Здравствуйте, дорогие друзья! Искренне рады вновь приветствовать вас. И сегодня мы побеседуем с уважаемым Игорем Михайловичем Даниловым. Здравствуйте. Игорь Михайлович, огромная благодарность вам за предыдущую беседу, за то, что вы разъяснили, в чем отличие проекта «Созидательное общество» от того плана по спасению человечества, который предложил Эгон Чалакян, и каковы шансы и перспективы его предложения в современных реалиях. И вообще огромное спасибо, потому что после предыдущей передачи хочется еще больше ускорить шаг в построении созидательного общества, хочется консолидировать усилия вместе со всеми, кто идет в этом направлении, в направлении спасения жизни людей. Хочется больше информировать людей и о вариантах спасения, и прежде всего о той реальной картине, которая есть на сегодняшний день в мире. И вот тоже интересный момент. Вы сказали, что наш мир уже никогда не будет таким, как был раньше. Но вот очень сложно людям вот это принять и понять, что климатический тот же кризис, он серьезно уже сейчас влияет на жизнь каждого человека, и сам климатический кризис, он усугубляется, прогрессирует. И вот этот парадокс, что с одной стороны это вопрос, который касается безопасности человека, его спасения, выживания, но в то же время не сразу люди хотят это слышать и услышать. И нам часто задают вопросы относительно того, ну почему же, кажется, в вопросах климата и факты вещь упрямая, и статистика о многом говорит. Но почему люди в массе своей, очень много людей делают вид, что ну вот ничего не происходит, все хорошо, все спокойно, все стабильно. Почему это происходит, с чем это связано? В первую очередь это связано с тем, что люди выдают желаемое за действительное. То есть люди в упор не видят реальность и не хотят ее видеть. Мир изменился. Никогда больше не будет мир таким, каким он был вчера. Это действительно так. Климат, он набирает обороты. И вот ты правильно сказала, факты — вещь упрямая. Статистика, она показывает прогрессию, она показывает очевидные вещи, но люди этого видеть не хотят, потому что они построили свои планы, потому что у них есть идеи, они распланировали свою жизнь, и то, что происходит, оно не вписывается в их картину. То есть они создали себе доминирующий образ своего будущего, а теперь он реальностью разрушается. Но они делают все, чтобы сохранить этот образ, чтобы добиться того, что они хотят. Построить дома, там еще что-то, неважно. Человек распланировал свою жизнь. Простой пример. Горели Гавайи. Но уже видно была тенденция к тому, что происходит. А многие были беспечны. Почему пострадало столько людей? Потому что своевременно не была организована спасательная операция. Когда несколько дней оно все горело и превращалось в ужас, когда люди страдали, они прятались в океане от пожара, от огня, им не пришла помощь. Эта страна одна из лидирующих во всех отношениях. Почему не пришли военные корабли? Почему не прилетели военные вертолеты со спецназом? Не обучены. Их учили убивать, уничтожать, но их не учили спасать жизнь. И вот так кругом и везде. Только был пожар ужасающий на Гавайях, погибла масса людей. Но начался пожар на Тенерифе. И многие люди, видя, что пылает пожар, пошли на пляж. Почему? Все просто. У них был запланирован поход на пляж. То есть беспечность это? Нет. Они осуществляют свои планы, даже не думая о том, что этот пожар может превратиться в то же на Тенерифе, что было на Гавайях. Люди отдают себе этот отчет? Нет. Почему? Потому что в них доминирует их планы, их навязчивый и доминирующий образ. Они вчера решили сегодня пойти на пляж, и они идут, не отдавая отчет о том, что этот пожар может в мгновение ока охватить весь остров. Просто потому, что мы люди. А мы, как люди, извините, должны быть другими. Мы должны заботиться не только о других, но и о себе, о безопасности, о жизни в первую очередь. Если мы не бережем собственную жизнь, как же мы будем беречь жизни других людей? Простой вопрос. Давай возьмем Китай. Сносила мосты, рушила дома. Кошмар был. Великая страна с
очень мощной армии, что тяжело было направить на спасение людей, тех же военных, можно было, но этого не сделали. Более того, начали все замалчивать, как будто ничего не было, что другие ничего не слышали. И вот это вот замалчивание, сокрытие фактов, ну, на государственном уровне, понять их можно. Они пытаются погасить панику, они не хотят выглядеть глупо, что ихние мощные страны не справляются с элементарными простыми вещами, что в реальности они не могут обеспечить безопасность собственных граждан, а они в действительности не могут. Против климата нет оружия. Против климата они бессильны. И это нужно признать. И к этому нужно готовиться. Но другая программа. Как на уровне государств, так на уровне, извините, частных лиц. У каждого свои планы, у каждого свои стремления. Не вписывается климат. Вот из-за этого люди упорно не хотят слышать. Игнорируют то, что не Игнорируют. вписывается в их реальность. И то, что вот рассказываем мы, то, что рассказывает сейчас Чолакян, это воспринимается как продолжение теории СО2, которая себя не подтвердила и не оправдала. И вот у многих идет отторжение. Ну что вы рассказываете? Опять СО2, опять изменение климата, и снова будут требовать денег, да? Ну так же ж воспринимается, что кто-то, какие-то жулики сидят и хотят на этом заработать. То есть люди настолько, извините, погрязли в своих мечтах, желаниях, что не видят, что рушатся все ихние планы. И это действительность. Вот в этом проблема вся. В том, что мы не желаем увидеть очевидно. И с отсюда ненависть, с отсюда раздражение, с отсюда нежелание посмотреть правде в глаза. А это тормозит процессы, которые должны были быть уже давным-давно запущены по спасению этого мира. Ведь это так. Вот давай коснемся простых банальных вещей. На сегодняшний день ну реально есть угроза. Угроза есть и в Америке, угроза есть и в России. И вот когда мы говорим о неизбежном климатическом таком, ну, страшном событии, то у всех возникает опять-таки образ, который искусственно был создан, этот образ, и он навязан у многих в головах, особенно у россиян. Это правда. Почему? Потому что тот же Эдгар Кейси, это американский предсказатель, который во сне там видел всякие картинки и иногда давал точные прогнозы. Он что рассказывал? Что Сибирь будет ковчегом спасения. И сейчас, где ни глянь, все говорят о том, что ну да, будут проблемы, будет там затапливать. Ну, все как всегда, бывает такое. Но все спасутся в Сибири, Сибирь спасет. Ну так же? Ну и опять-таки леса в Сибири и многое другое. Ну, как бы есть такая Есть надежда. доминирующий такой образ уже сформирован. А знаешь, что самое страшное? Самое страшное то, что под Сибирью вот этот плюм, образовавшийся из магмы, он настолько велик, что даже Йеллоустоуну до него далеко. И опасность Сибири, она выше опасности американского супервулкана. И это правда. Хотят это видеть? Нет, не хотят. А что, не видят изменений климата? Видят. А что, не видят, что, извините, магматические реки меняют свои русла, что магма подходит уже очень близко, в той же Сибири, к примеру. То, что мир меняется на глазах, что этого не видят? Видят. А почему об этом не говорят? Не разрешают. Понимаешь, даже журналистам объективную правду о тех же Гавайях не разрешают писать, не разрешают об этом говорить громко. То есть свобода слова перестала существовать. Вопрос национальной безопасности. Какой национальной безопасности сейчас может идти речь, когда вопрос наднациональной безопасности, он сейчас стоит на первом месте. То есть наш мир реально разрушается. То, что было на Гавайях вчера, завтра будет в Сибири. Это неизбежность. Это может доказать, извините, даже, ну скажем так, маломальский ученый, если он наберет в себе сил сказать правду, объективную правду. То, что может произойти, а если ничего не делать, обязательно произойдет, оно катастрофично не только для России,
потому что многие ненавистники России начнут опять-таки ручки потирать, так, мол, ей и надо. Кому? Таким же людям, как и мы. А ведь это все отразится на нас, на всех, где бы мы ни были, в какой бы стране мы ни жили. А все из-за чего? Из-за того, что нас, извини, разделяли, нас сделали врагами, мы друг друга ненавидим, ну и многое-многое другое. Мы верим в глупости, но мы не понимаем реальность. То, что не соотносится с нашей мечтой, с нашим желанием и с нашими планами, мы отвергаем. Вот сейчас опять-таки, если мы возьмем того же Эгона Чолакяна, ведь это человек, чья, извините, теория, она абсолютно коррелируется с нашей по дегазации. И в действительности этот человек сейчас номер один в мире должен быть. Это правда. Почему? Он единственный, кто может спасти и Сибирь, и Америку. Да, у него нет возможности на сегодняшний день, но есть понимание, есть знание, как это сделать. Как спасти, извините, тот же Китай. И это реально. Это реально тот же Аравийский полуостров спасти. Вот опять-таки мы возвращаемся к прошлой теме. Да? Вот смотри, если мы возьмем вот тот же Аравийский полуостров, там на сегодняшний день формируется такой бизнес-центр. Туда стекаются умные люди, там создаются условия для того, чтобы был финансовый, Инновации, да, финансовый бизнес. оборот. Они правильно делают, подходят к этому всему правильно. Они создают все для того, чтобы там туристы приезжали, бизнесмены приезжали. Ну, делают такой центр. Где они его делают? На той территории? Просто не понимая, элементарно не обращая внимания на те процессы, которые происходят. Они даже не понимают, что происходит у них под ногами и к чему это идет. И вот здесь опять-таки мы опять вспоминаем того же Эгона Чолакяна. Он сказал, через 5 лет, ну максимум 7, и там жить никто не сможет. Даже, извините, там приобретать жилье — это очень глупо на сегодняшний день. Ну, оно вообще сейчас везде происходит по всему миру, большие проблемы. И где-то чуть дольше смогут просуществовать люди, где-то меньше. Но вот эти территории, они действительно очень быстро станут непригодными к жизни. А если мы посмотрим, чем заняты они, ну в действительности, там несколько стран объединенных и тому подобное, но все, чем они заняты, это построение красивых зданий. Да, это правильно, это хорошо, это замечательно, но не там. Ведь разрушится все, там жить будет просто нереально и невозможно. Почему не слышат? Услышат они его? Нет. Я имею в виду Чолакяна. А услышат ли они других ученых? Если они будут разрозненно говорить, если они не получат поддержки масс-медиа, то никто их не услышит и ничего сделано не будет. И в конечном счете эти страны исчезнут. А извините, без них тоже будет проблема. Начнется хаос, начнутся проблемы другого уровня. И вот тогда все картинки начнут сыпаться. Те картинки, которые мы себе установили, те планы, которые мы мечтаем реализовать и которые мешают нам взглянуть правдиво и честно на те же климатические изменения, которые происходят. И вот в этом правда. Пока не разрушится полмира, мы не захотим этого видеть. А вот когда разрушится, тогда начнут все бегать, суетиться. А что можно будет сделать потом за короткий промежуток времени? Ничего. Просто ничего. И сможем ли мы найти в себе силы здравомыслия, достучаться хотя бы до кого-то, чтобы нас услышали? Да не нас. Услышали здравый смысл, посмотрели правде в глаза. Посмотрите, что происходит, что много ума надо. Сложно. Сложно расстаться с мечтой, со своими планами. Особенно в геополитических моментах, когда они настроили там, скажем так, много перспективных планов. И что, теперь отказаться от всего? Да, отказаться. Да, пришло время изменить мир. Но захотят ли? Захотят, если узнают правду, если поймут всю суть того, что происходит. Сам тот факт, что не будет ни одной страны, ну, смысла от этой геополитики уже нет никакого. Смысл бороться друг с другом, когда есть общий враг, он не актуален. И вот простой вопрос: а что надо?
Здравый смысл нужен. От иллюзии избавиться нужно. Вот что нужно. И опять-таки, даже при построении того же центра, если все страны не поддержат, то вряд ли что-то получится. Приведу простой пример. Да, наши ученые работали много по всем странам, но остались белые пятна. К примеру, Северная Корея. Простой вопрос. Ведь там ни одна нога ученого не ступала. Наших, во всяком случае. Я даже не представляю себе, как это могло бы выглядеть, да, чтобы пришли там, начали бурение для того, чтобы посмотреть геохронологические данные четвертичных отложений. Ведь это элементарно, просто и очень объективно и понятно. Для того, чтобы сделать, извините, банальные замеры там тех же магнитных полей, те же анализы. Представьте, кто-то приехал в Северную Корею и начал это делать. Ну, а это сотни бурений по стране. Ну, Героев не нашлось. да какие герои? Это ну, вот простые элементарные вещи. Да, понятно, что-то знаем, но знаете, я приведу простой пример. Представьте, мы обследуем человека, видим, у него есть какая-то патология, все обследовали, одну почку не посмотрели. Ну какая разница, ведь анализы показывают более-менее, нигде ничего нет. А в этой почке очаг, который дал всю негативную картину, а мы ее не посмотрели. Ну так же может быть? Может. Все что угодно может быть. И нет мелочей. Поэтому для того, чтобы оно действительно было эффективно, сейчас нужно вернуть каким-то образом здравомыслие в людях. Каким образом? Хороший вопрос. Опять-таки, прессе запрещают говорить правду. Журналисты вообще не обращают внимания на альтернативные мнения. То есть это наше мнение, они альтернативные. Ну хорошо, давайте тогда называть и все остальные вещи альтернативным мнением природы. Ну давай так говорить, да? Вот альтернативная реальность, которая образуется. Все живут в абсолютной реальности, у них все хорошо, климат не меняется. Ну, СО2 немножко повышается, но они активно с ним борются, да? А мы живем в какой-то параллельной иллюзии, где все плохо. Ну правда, ну это знаешь, такой вот сюрреализм, ну такое вот ощущение, что мы или сошли с ума, или мы все хотим того, чтобы мир закончился. Вот мне недавно друзья прислали опять-таки такой скриншотик комментариев. Я посмотрел то, о чем говорят люди в комментариях под климатической темой. О том, что как им все надоело, что скорее бы этот мир прекратил свое существование, ну и все в таком негативе. Это просто люди оставляют свои комментарии. И вот глядя на это, начинаешь задумываться, а может быть мы правда все сумасшедшие, раз мы такое говорим и так думаем, раз нами манипулирует такое вот негативное мнение, и это наши установки в жизни. Может быть, и действительно ничего не надо, может быть, пойти по генеральному плану, начать поддерживать СО2 или вообще ничего не поддерживать, бросить все, построить себе какие-то иллюзорные планы на будущее и ждать, сидеть, когда все разрушится. Может так поступить? Может быть, это правильно? Или все-таки взглянуть правде в глаза, вернуть сознание на место, здравомыслие хоть элементарно, и все-таки достучаться до тех, кто упорно не хочет слышать, а слышать не хочет, потому что ничего не хочет менять. А придется. Цербер заставит. Это факт. Никто никуда не денется. Мы, извините, мы как будто в банке, в одной банке всем человечеством на этой планете. Никто не сможет с нее сбежать. Но наша жизнь здесь, она крайне ограничена. И ограничена в первую очередь нашей бесчеловечностью и глупостью. И вот здесь вся проблема. Она не только касается климата, но и многих других вопросов. Вот то, что происходит сейчас, знаете, вот смотришь и просто диву даешься. Ведь умные люди многое знают, начинаешь говорить, ну все понимают. А что ж мы так поступаем? Неправильно, глупо по отношению друг к другу. Вот сейчас идет волна о том, что идут последствия, ну, после прививок, после модной болезни. И это очень плохо сказывается на здоровье и тому подобное. Да, действительно, показатели смертности, они значительно возросли от сердечно-сосудистых заболеваний там на серьезное количество за вот это время.
за время этой пандемии до сегодняшнего дня. Извините, онкология очень сильно возросла, ну и многие другие, особенно психические расстройства. Это проблема сейчас, и их будет становиться все больше. И это действительно так. А вот у меня вопрос к тем, кто это все связывает, привязывает, поднимает такую шумиху. Ведь масса блогеров, которые вообще не понимают и не разбираются, ни зачем не следили, а хотят просто похайповать на теме, попиариться, чтобы привлечь внимание, кинуть перчинку в толпу, чтобы толпа загорелась, начала лайкать их. И они кидают нацебо. То есть они заведомо создают картинку, которая может убить многих людей. А ведь привиты огромное количество людей. Я не говорю, я не оправдываю ни вакцину, ни другое что-то. Это не тема сегодняшнего дня. Я говорю за то, что творим мы. Мы, люди, по своей глупости, из-за банальной личной выгоды. Для того, чтобы получить популярность, люди просто хайпуют на модных темах, нагнетая страхи и усиливая нацебо. То есть они создают доминирующие образы в головах людей, разрушительные, те образы, которые в конечном счете могут убить многих людей. Объясняя, да, на сегодняшний день действительно возросли показатели и в онкологии, и в сердечно-сосудистых, и масса других заболеваний. А разве до болезни они не росли? Что, много ума надо? Простой вопрос, люди. А вы возьмите, посмотрите статистику прироста этой патологии. Да, болезнь? И проведите эту параллель до сегодняшнего дня. Что, намного увеличилась? Что, пандемия усилила? Или усилила вакцинация? А почему она ровно? Вот как шла ровная линия, так и идет. Абсолютно никакого отклонения или усиления, ну, конечно, есть, да. Если мы посмотрим на данные 2019 года и 2023 года, ну, конечно, есть разница. А вы посмотрите не 2019 годом, а 2009 годом. Вот как она за 10 лет поднималась до пандемии и как она шла до сегодняшнего дня. Ну это же сложно, это же неинтересно, на этом не попиаришься. Ну попиарьтесь на другом. Я вот вам скажу, что на чем можно попиариться. В действительности на сегодняшний день следствие одной маленькой причины. Возросла масса различных заболеваний, в том числе сердечно-сосудистые, онкологические, вплоть, извините, до развития психических заболеваний. Маленькая причинка. Но в человечестве сейчас доминируют, есть такие грибы кандида. Масса, извините, инвазий, масса других проблем. И во всем этом, а эти, вот то, что я перечислил, та же кандида, ведь она является предвестником очень многих заболеваний, тех, о которых мы говорили сейчас. А вы много людей найдете, которые не заражены? Да, вот скажут, все зависит от иммунитета. От чего зависит иммунитет? А я проще скажу, а давайте мы проведем анализы и посмотрим на содержание СО2 в организме человека. И, о Боже, катастрофически мало. В нашем организме уменьшилось содержание СО2. Если мы глянем на более развернутый, более широкий, скажем так, процесс, который происходит вследствие изменения этих колебаний, газообмена в человеке, то незначительное отклонение, всего лишь пустяки. Но эти пустяки вызвали серьезнейшие изменения в нашем здоровье. А почему это происходит? Ну, такая малость, знаете, вот, на которую никто не обратил внимания за последние 15 лет. Вот мы, я имею в виду наши ученые из АЛЛАТРА, последние 15 лет наблюдают незначительные изменения, извините, в оболочках атомарных структур водорода и, извините, углерода. Ну, пустяк, да? То есть, но это же два основных элемента, из которых состоит все. Но чтобы было понятно, объясню. Есть ядро атома и есть так называемые орбиты электронов. Ну, обычно это оболочки. Понятно, отследить эти структуры очень сложно. Ну, то физика не берет. Но если мы упростим, то эти орбиты очень-очень незначительно изменились. Очень-очень чуть-чуть оно все уменьшилось. Практически не видно вооруженным глазом. Но если провести ряд серьезных исследований, то мы увидим, что таки-то произошло. Оно уменьшилось. Казалось бы, какая катастрофа? Там, тем более в таких, там, знаете, миллиардная
доля метра там вообще уходит в никуда, почти нулевое, микрочастица, и как она может повлиять? Хорошо, давайте поясню просто. Если мы масштабируем, то есть увеличим этот микрообъект до макрообъекта, к примеру, до размера Солнечной нашей системы, то орбиты, на которых находятся наши планеты, в том числе и наша Земля, они сдвинутся, они приблизятся к Солнцу на то расстояние, на котором жизнь наша уже была бы невозможна, уже не пустяк. Да? А вы знаете, что микро влияет на макро, потому что все макро состоит из микро. Да, нужно время, нужны годы, но не миллиарды и не миллионы лет, и даже не тысячи и не сотни лет, а гораздо быстрее вот это микро влияет на макро. И мы наблюдаем, что те изменения, которые происходят в нас, в людях, они обусловлены физикой. Мы более широко пытались смотреть на вещи. Мы соединяли, казалось бы, несоединяемые вещи. Физика элементарных частиц, квантовая механика и человек. Казалось бы, разное все. Да как же оно может быть разное, если все, что есть в этом мире, оно состоит из этих мелочей. И это далеко не мелочь. То тема совершенно другая. Но оно показывает нашу безответственность и бесчеловечность и непонимание. Я имею в виду те нацебо, которые мы сами запускаем. Вот объясню для непонимающих. Сидит блогер и хайпует на том, что вакцина убивает. Извините, говорю прямо. Или что пропустили наши соцсети, скажем так. Вакцина влияет негативно на здоровье людей. Это нацебо, это установка. Когда слышат одного блогера, второго, третьего, у людей закрепляется вот этот негативный образ. И он становится доминирующим, и у человека возникают проблемы. Еще раз повторю, наш мозг, наше сознание — это большая химическая лаборатория. Сознание — это информация, которая запускает химические процессы в нашем головном мозге. Вот мало кто знает, поясню. Во время пандемии люди умирали в большинстве, я скажу сразу, больше от того, что разогнали волну. И здесь виноваты, извините, и журналисты, и блогеры, и мы сами все, когда рассказывали и повторяли вот эти сказки за эту болезнь. Почему? Мы нагнетали страха. И вот доктора, работая с пациентом, который должен выжить по всем показателям, да, он идет нормально, а он берет и умирает. Он упорно не хочет жить. Почему? Потому что он знает, что эта болезнь смертельна. Потому что он уже перепугался, и в нем включился процесс на уничтожение организма. Ведь наше сознание — это процесс, который запускает химические реакции. Обратно их развернуть крайне тяжело, в некоторых случаях практически невозможно. И любой нормальный доктор скажет, что большая часть погибших людей во время этой пандемии — это результат нацебо. Это то, что мы, люди, создали сами. Действительно безответственным отношением друг к другу и к самим себе. Почему? Поясню. Вот этот блогер или журналист, который так вот умно где-то там что-то рассказывал и пугал других людей, просто хайпуя, получая от этого удовольствие. Но он не знает элементарных вещей. Он не понимает и не разбирается в физике, и уж тем более в физико-химических процессах. И уж тем более, что такое информация и что такое обратная волна нацебо. Объясню. Он запустил эти слухи, но эти слухи вернулись и к нему, и к его родным и близким. И его родные и близкие начинают болеть, страдать, и не дай Бог погибают от того, что сказал он. Казалось бы, один человек, пустяк, но мы только что смотрели. Изменения оболочки, орбиты, скажем так, на микроуровне, на микродолю. Если это масштабировать, это глобальная катастрофа. И вот когда один человек, казалось бы, маленький, что он может? А он может очень многое. Он может привести к гибели все человечество. Один человек, зная правду о том же климате, имея возможность открыть рот и сказать правду, чтобы люди увидели причину и поняли, какие последствия ждут, но он промолчал.
Ну, его же это не касается, у него другие планы. А он не запустил как раз плацебо, то, что оздоравливает, и то, что лечит. Да, некоторые скажут, ну, мы говорим о климате в негативном ключе и о том, что может быть гибель. Не сможем ли мы сформировать своей вот этой риторикой гибель планет? Поясню. Это люди, зараженные магией, настолько не разбирающиеся, ну, скажем так, в информационном обмене в природе, культурно скажу, что настолько возвысили манию величия глупостями и сказками, что их мнение, их понимание, влияние, или как это назвать, их мечты или желания могут повлиять на весь мир. Там действуют другие законы. И сколько бы мы ни говорили о том, что мир будет спасен, сколько бы мы ни молились, каким бы богам, ну, Бог один, но молятся все разным. И это тоже правда. Тем, кто не знает Бога. И вот эти молитвы остановить климат не смогут. И вы это видите. Что? Климатические проблемы лишь усугубляются. А почему? Простой вопрос. Ведь Бог всемогущий, а мы молимся. Да потому что это свобода выбора. Потому что в действительности климатическая проблема на сегодняшний день, она не только вследствие цикла, но и вследствие антропогенного фактора, вследствие нашего безалаберного отношения к природе, нашего эгоизма, потребительства и банальной человеческой глупости. И на сегодняшний день, когда мы должны были быть консолидированы, все стоять плечом к плечу друг к другу и в действительности давным-давно решать эту проблему, мы на сегодняшний день даже не признаем, что это есть. Что есть цикличность, есть изменения. Когда у нас под ногами уже плавится почва, мы этого не видим. Когда, извините, настолько изменения произошли в нашей атмосфере, появились патологические ветра, разве этого нет? Разве изменения в нашей атмосфере не произошли? А чем они обусловлены? Не только нагревом океана, но, извините, и циркуляцией, и новыми течениями магмы. Разве это не влияет? Ну, некоторые скажут, а как же ж может влиять? Есть кора, там где-то она магма-то течет, а здесь ветра, а здесь это. Да вот все как раз и взаимодействует, друзья. Ну, вдаваться в эти подробности и рассказывать то, что вам 7 лет не нужно и не интересно, ну, может быть, кому-то интересно, кому интересно, сам найдет ответ. Все эти тонкости не нужны людям, потому что они не видят даже того, что лежит у них перед глазами, когда они этого не хотят видеть. И вот это правда жизни. В то время, когда надо что-то делать, мы бездействуем. Просто потому, что мы этого не хотим. Вот это правда. Правда в том, что нам кто-то или что-то мешает увидеть очевидное. Правда в том, что все мы хотим хорошо жить, но усилий к этому не прикладываем. Но мы можем все изменить, потому что мы люди. И у нас есть такая возможность. Нам просто нужно очнуться от глупости. В действительности от этого сюрреалистического сна и стать людьми. И тогда все наладится. Нам нужно услышать друг друга. Нам необходимо сейчас вернуть здравомыслие в общество. И тогда у нас появится шанс. И тогда мы сможем многое. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам, друзья. Мир вам и любви Божией.